Очень приятно, я хочу, что папа пришел. Глеб, а кто ты хочешь, чтобы к тебе пришел? Зайчик. Чтобы к тебе пришел кролик Снежок? Да. А с кем, чтобы он пришел в гости к тебе? С Дюком? Да. С Дюком? Давай позовем. Снежок, Дюк, приходи к нам! Опа! Привет, ребята! Привет, ребята! Мы пришли в гости к Глебу. Глеб, но мы пришли к тебе не с пустыми руками. Мы пока ходили, купили тебе подарочки. Хочешь подарочки? Да. Да? Хорошо. А скажи, пожалуйста, тогда, как зовут моего братика? Можешь назвать имя? Снежок. Нет, Снежок, я не его братик. Я командир, я главный. А у него есть пес, братик. Скажи, как его зовут? Ю- э, Глеб задумался, ребята. А как вы думаете, как зовут братика? Ютуб. Ой, нет. Глеб, ну моего братика, которого украли, и мы потом его искали. Да. Макс. Макс, ура! Глеб догадался. Ну хорошо, я пошел за подарочками, а ты, Дюк, жди. Итак, вот. Смотри, а ну покажи всем ребятам, что это у тебя за упаковочка? Это Ютуб. Юху, ну хорошо, открывай, покажи, что у тебя интересного в Юху. Мне очень интересно. А тебе, Дюк, интересно? Да, конечно, я люблю всякие сюрпризики. А ну-ка, Глеб, показывай. Давай, давай, поскорее показывай. У меня розовый. Кто это? Ух ты, какой красивый лемурчик, да? А ну покажи нам поближе в кадр. Ой, ребята, посмотрите, какая красота! Маленький, красивый. Здорово, Глеб, мне очень понравился. Классный подарок. А тебе, Глеб, нравится этот подарок? Как зовут? Здесь написано. Помми. Да, имя Помми. Покажи всем фотографию Помми. Пол? Так, где она обитает? Помми. А ну-ка, разверни бумажечку, покажи нам, мы почитаем, где она живет. Место обитания Аравийский оазис. Это семейство лисички. Вот так вот такой вот симпатичный зверек достался Глебу. Ну что, Глеб, ты доволен? Тебе стало весело? А вам, ребята, весело было с нами? Думаем, что да. Ставьте нам лайки, оставайтесь с нами. Мы вас очень-очень любим. Дюк даже целует. Ням, облизывает. Ням. И Глеб тоже. Ну, а я не буду облизывать. Ха-ха-ха. Я не люблю обнимашки, целовашки, потому что я командир. Ай, фу. Ну ладно. Я тебя тоже люблю. И вас, ребята, очень сильно люблю. Мои вкусняшки, мои конфетики. Ну все, пока-пока. Подписывайтесь на канал и оставайтесь с нами. Пока.